Хочу выразить благодарность Оксане Поздняковой за предоставленную возможность участвовать в мастер-классах. Я участница мастер-классов, серии мастер-классов «Киберпедагогика пятого потока». Очень актуальные темы, очень насыщенные презентации, столько много информации. Огромное спасибо за мастер-класс «Откуда дует ветер. Как педагогу правильно предотвращать проблемы». Полезное, интересное, захватывающее. Очень много записей, конспектов после ваших занятий. Задумываешься, поэтому огромное спасибо за возможность получать много информации, и не только информационного характера занятия, но и практического применения, которое мы работали на мастер-классах. Спасибо большое.